Рождественский костер. Это событие произошло на Рождество 1978 года. Время тяжелых гонений и репрессий верующих еще не прошло. Учиться в высших учебных заведениях наша молодежь, за немногим исключением, не могла. Открыто собираться для молодежных общений вне стен молитвенных домов не разрешали, если там присутствовали молодые люди младше 18 лет или подростки. Открыто собираться для молодежных общений в лесах не разрешали. Это уголовно преследовалось. Но мы любили Господа и ценили общение друг с другом. Я не знаю, кому пришла в голову идея встретить Рождество в лесу, подальше от городской суеты и чужих глаз. Но это было здорово. Дом, в котором собирались верующие, стоял на самой окраине города. Дальше начинался сосновый лес, в глубине которого наша молодежь уже давно облюбовала уютную поляну. Летом здесь неоднократно проходили молодежные общения, долгие беседы возле костра и песни под гитару. А что, если и Рождество встретить на этой поляне? И вот уже пробирается через огромные сугробы цепочка молодых людей. Снег был глубокий и рыхлый, поэтому шли друг за другом след в след. Стоит оступиться, и полные валенки снега. Рождественский мороз щипал лицо, но идти было жарко. Уже слышался шум костра, и через густые ветви вечно зеленых красавиц виднелись отблески огненных языков. В тишине морозной ночи треск от костра разносился во все стороны, эхом отражался от высоких сосен, темной стеной окружавших поляну, и возвращался в ложбину, заглушая голоса идущих. Хвоя сосновых веток горела быстро и ярко. Искры огненным столбом взлетали вверх, как будто вытолкнутые невидимой силой, и оставляли тонкий светящийся след в кромешной тьме. Звезд из-за костра не было видно, и только эти яркие дорожки рвущихся в небо искр невольно приковывали к себе взгляд. Вспоминались слова «как искры, чтобы устремляться вверх». Пожалуй, только в такой мороз и можно увидеть эту удивительную картину. Хочется еще и еще раз смотреть на эти улетающие искры. Возле костра стоял брат и читал вслух Библию. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Некоторые уже подходили к поляне, где горел костер, но большая часть шествующих еще петляли между соснами, пытаясь точно попадать в след и не отставать. Шли молча, лишь иногда слышался смех провалившегося в сугроб. Брат читал громко, голос его был хорошо слышен и торопил всех скорее подойти к костру. Молодежь прибавила шагу. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и объял их страх великий. Спокойно и величественно звучали слова Священного Писания. Молодежь преодолевала последний поворот вокруг сосен, выступивших на поляну совсем близко от костра. «И сказал им ангел...» Слова еще висели в воздухе, и в тот же миг что-то произошло. Никто еще ничего не понял, но все замерли. А откуда-то сверху, прямо с неба, раздался резкий звук трубы и громкий голос. «Не бойтесь!» В следующий миг все пришло в движение. Кто-то присел на месте, кто-то ринулся в сторону и провалился в снег.
Кто-то попятился назад, сбивая идущих сзади. Многоголосое «Ой!» вырвалось невольно, и сердца учащенно забились. Кто это? Неужели и здесь выследили? Ладно уж, по домам выслеживали верующую молодежь, переписывали, разгоняли. Но чтоб и здесь? Эх, такой праздник испортить. А что, если это действительно с неба? Время-то такое трудное. Вот и подошло второе пришествие. А готов ли? Готова ли? Растерянность и оцепенение. И в следующий миг все тот же голос, но уже как будто бы знакомый, все так же громко и так же сверху. «Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». «Да это же Эдуард!» — узнал кто-то и облегченно вздохнул. А потом вытаскивали из сугроба приземлившегося с дерева глашатая и помогли подняться упавшим. Горячие молитвы в эту ночь взлетели вместе с искрами в небеса. И долго еще разносилось пение рождественских гимнов в испуганном лесу. Слава Вышних Богу, и на земле мир, в людях благоволение. Сердца успокоились, страх прошел. Недолг он, страх человеческий, но однажды весь мир убоится, ибо затрубит ангел и возвестит о втором пришествии Иисуса Христа в мир. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный дотворит правду еще, и святой да освящается еще.